сопровождают наши напитки. Походу мы застряли до утра на этой вечеринке. Всем здорово, ребятки. Сегодня мы уже на 01 сервере. Я здесь никогда не играю, но решил зайти. Чтобы вы понимали, у меня тут есть немножко денег. Да. Короче, это такой сервер для меня непривычный, просто здесь все так сложно. Вот у меня есть здесь какой-то мэш. Смотрите, я зашел всего-то на 5 минут, и у меня уже 2 блокировки. Смотрите. Видите? Чат и репорт. Это репорт мне заблокировали за то, что я просто спросил админа, типа, красным цветом, чтобы мое, как бы я всегда на третьем сервере так делаю, типа, ну, красным цветом, там можно спросить, типа, любую фразу, ну, типа, там, чтобы тебя лучше заметили. И там это никак не наказывается. Здесь же это очень сильно наказывается. Так вот. Второй мут я просто получил за... Я не знаю, за что я получил. Почему я получил просто за чата аж на 300 минут. Я вообще не имею никакого представления. Наверное, за это же. Только почему, если я это в репорт написал? Дальше. Я ехал только что по дороге. На меня напали сразу 3 машины. Хотя я даже виноват не был. Я просто ехал. Жаль, я это не записал. Я типа записал, но там хреново, в общем, неважно. На меня напали сразу 3 машины и начали меня щемить, типа такой, вылазь, ты чё? Я такой, охренел, что здесь с этим сервером? В общем, у меня есть такой новенький Мерседес, всего 170 пробега, новый, тут диски стоят, кстати, из тюнинга. И почему, в чем, как родилась идея этого видео? Ну, как раз из-за этих дебильных админов, которые дали мне мут. А прикиньте, если они меня еще накажут за это видео, за то, что я их здесь обозвал, будет как-то прикольно. Так вот. Я решил продать машину без чата. Возможно ли так сделать? Вот в этом и заключается эксперимент. У меня есть вот такой вот красивенький Мерседес. Сейчас мы попробуем это сделать. Так, мы подъезжаем пафосно на бурыночек. Красный цвет, гоночный, мощный, сочный. Так, и сразу кидаем Карпас. Карпас 2. И Карпас 71. Так вот, ну, типа, он новый, если он возьмет, типа, я попытался сразу кинуть за 150 тысяч, ну, то есть, если он захочет, 71, 2. $140 пусть забирает. Даже 135, мне вообще типа пофиг. В принципе. Ну хотя, блин, жалко такую машинку, я даже не знаю. Давайте за 140 все-таки попробуем. Блин, что-то у нас переговоры не очень идут как-то. Да уж. Ну просто я не хочу. Я просто не понимаю цен. Просто на третьем сервере я бы такую за 160, за 170 продал. А тут, наверное, другая экономика какая-то. Бля, тут износ один я намотал, пока ехал. Супчик. У тебя один износ и 200 бега. Кидай. Каких 200? 178 бега. Окей.
Давайте 137. Либо да, либо нет. Ничего не кидается. Ой, ребята, у меня что-то, кажется, с интернетом. Супер. У меня интернет вечером, видимо, плохой. И что-то не идет, походу. Дело хреново. Бля, если сейчас вырубится, это будет вообще жопа. В общем, надо было видос записывать раньше. Короче, ребят, наверное, я сейчас закончу, если не отлагает. Ну, в принципе, машину продать реально, но торговаться он будет ой, как неудобно. Но машину продать можно и даже не очень сложно. А чего это было? Спасите, помогите. Бля, вы это видели, ё-моё. Ладно, последний раз. О, смотри, кинул. Ты же не возьмешь, правда? Или возьмешь? Ну, вроде нормальная цена. Да, я продал свой транспорт, но мне деньги даже не зачислили. Ребят, в общем, у меня хреновый интернет, я слил свою тачку за маленькие бабки, просто я не шарю за столько. Я, по-моему, ее за 200 брал, если не ошибаюсь. Если даже не дороже, то есть я ушел в минус. Но зато у меня 6 миллионов уже есть. Ладно, ребят, я не помню, за сколько я ее брал, поэтому считаю, что это нормальная цена. И чисто для эксперимента, мне кажется, я бы дал ее за нормальные деньги. То есть, ну типа как, не за нормальные деньги. Немножко низкую цену я за нее поставил. Но ради эксперимента, чтобы вам показать, что это все-таки реально, я продал. Я бы мог торговаться и дальше, типа, отстаивать 150к. Хорошо, что он забрал хотя бы. Ну, типа там износ, потому что, игроки не очень хотят с износом, а снять где-то примерно 2000, я как раз этих 2000 скинул, хотя я бы ее за 150, ну, в общем, 10-15 тысяч я просрал. Но это чисто из-за того, что я спешил ради видоса. Ну, а так она ушла сразу, как только я приехал, сразу с молотка ушла. Не знаю, вот напишите мне, кто играет на первом сервере, нормально эта цена для масса или нет. Я просто вообще не шарю, ладно. А на этом я буду прощаться. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи, всем.